Это новости студии театра и кино «Синяя птица». Смотрите сегодня в нашем выпуске. Ирина Черенева и Валерия Малашенко представили свой первый фильм «Счастье в колючках. Воплощение мечты». Вы узнаете о том, кто побывал на премьере фильма и какое впечатление произвела на зрителей эта работа. Знакомство с педагогами студии театра и кино «Синяя птица» и о том, что могут они предложить взрослому населению города. В гостях у Деда Мороза. О том, как Дедушка Мороз готовится к встрече ребят на новогодние театрализованные представления. Какие сюрпризы ждут ребят. 15 декабря в 18 часов в гостиной студии театра и кино «Синяя птица» состоялась премьера фильма Ирины Череневой и Валерии Малашенко «Счастье в колючках. Воплощение мечты». В этот вечер собралась самая разнообразная публика. Это родные и близкие юных режиссеров-постановщиков фильма, воспитанники и педагоги студии, а также приглашенные гости. Все было замечательно, но однажды она подумала, что ей слишком одиноко. Мне вообще очень понравилось все это. Я очень рада, что моя ученица Ира проявляет себя как очень творческий человек. Я порадовалась за нее, порадовалась за себя, то, что я горжусь, то, что она, так скажем, знакома с будущим знаменитым режиссером. Я надеюсь на продолжение, что обязательно будет снято продолжение. Фантазия пока проявляется и творческая составляющая, имеется в виду руками, да, то есть нарисовать это все, озвучить, что сказать, что нарисовать, и, безусловно, есть что дать этому миру. Да понравилось, молодец, молодцы. Главной героиней фильма стала маленькая, но очень смелая королева страны кактусов, которая в поисках своего счастья покинула свою родную обитель и улетела в далекие неизведанные ей края. Понять, что ее счастье в колючках, она смогла только когда прошла путь приключений и испытаний. И тут с неба свалилась кактусик. Король влюбился в кактусю, и они поженились. Студия театра и кино «Синяя птица» открыла свой первый сезон в сентябре 2015 года. Ее рождение произошло благодаря совместным усилиям команды единомышленников. Здесь нет случайных, равнодушных или непрофессиональных людей. Коллектив объединила многолетняя работа и участие в различных творческих проектах. Это были постановки спектаклей с детьми, показ их на профессиональной сцене театров города Екатеринбурга, участие в фестивалях и конкурсах городского, регионального и международного уровня, встречи с артистами, мастер-классы с преподавателями театральных вузов, работы в кино. Две равноуважаемых семьи в Вероне, где встречают нас события, ведут междоусобные бои и не хотят унять кровопролитие. Друг друга любят дети главарей, Но им судьба подстраивает козни. и гибель их у гробовых дверей Кладет конец непримиримой розни.
Здравствуйте! С вами новости студии театра и кино «Синяя птица» и я, Александра Белоус. Разрешите представить вас и задать вам несколько вопросов. Стражникова Елена Петровна, актриса Екатеринбургского театра юного зрителя, педагог по актерскому мастерству и речи. Елена Петровна, на сегодняшний день вы имеете большой педагогический опыт, но мы знаем, что вы успешно работаете в театрах города Екатеринбурга, активно заняты в репертуаре, имеете множество актерских работ. Скажите, что привело вас в педагогику, к детям? Почему эта тема вас волнует? Добрый день, Саша. Добрый день, уважаемые телезрители. Рада вас приветствовать. Я отвечу немножко издалека. Дело в том, что мое детство прошло в Челябинском театре кукол. Да, я выросла в театре, потому что мои родители были замечательными, да и есть замечательными актерами, кукловодами Челябинского театра кукол. Я выросла на таких замечательных спектаклях, как «Аистенок и пугало», «Сон в летнюю ночь», «Жаворонок», «Мой маленький принц» и еще много-много замечательных спектаклей. И получается, что мое детство непосредственно определило мой выбор в жизни. Я, приехав в Свердловск, тогда еще, поступила в детскую театральную школу. И моим педагогом был Владимир Иванович Марченко, замечательный народный артист театра драмы. Я обучилась у него, 2 года обучалась у него театральному актерскому мастерству и речи, после чего я поступила в наш театральный институт, и после его окончания меня пригласили работать в Екатеринбургский театр юного зрителя. По сей день я служу этому прекрасному театру. Почему я начала говорить о своем детстве? Потому что мне кажется, что самые яркие, самые незабываемые впечатления у нас из детства. Вы согласны, Саша? Да. И поэтому я считаю, что ребенок, он обязательно должен заниматься чем-то в детстве. Это может быть спорт, это может быть рисование, художественное направление. Но я считаю, что актерское направление, оно самое интересное, и для ребенка оно самое неожиданное. Потому что, начиная заниматься актерским мастерством, ребенок для себя открывает какие-то грани, для него неизведанные. Придя вот непосредственно в нашу студию, ребенок начинает развиваться в другом направлении. Мы стоим, кто-то записывает, кто-то придумывает стихи. И каждый проговаривает: побежали по дорожке, и про себя думаем, сочиняем свою историю. Вот плита. Как будто ты ее, знаешь, язвишь ты, а я-то лучше придумала в этот момент. Понимаешь? Все равно нужно выкручиваться. Я почему вам дала это задание? Я придумала, есть плита, сковорода, но я знаю, никогда не произойдет вот этого. Ксюша, вот этого не произойдет, и вот этого. То есть ты должна их настолько держать их внимание, девчонки на тебя посмотрят. Ну давай, расскажи, давай до конца расскажи, а потом я тебе скажу, что ты не так сказала. Понимаешь? То есть настолько нужно как бы та-та-та-та-та-та-та-та, расстреляешь стихотворение. Такая, знаешь, вот плита, сковорода, не знаю никогда. Ну а если с мамой ты, то тебе подвластны все приборы и ножи. Посмотри туды-сюды. Обучая детей секретам актерского мастерства, вы всегда ориентируете свою работу на какой-то конечный результат. И результатом для вас, как правило, является театральная постановка. В 2013 году совместно с вашей коллегой Жвакиной Татьяной Михайловной вы поставили с детьми спектакль «Не такой, как все» по мотивам сказки Ганса Христиана Андерсена «Гадкий утенок». И эта работа была удостоена высокой награды – Гран-при открытого Всероссийского фестиваля конкурса детского и юношеского творчества «Каменный цветок-2013». Заниматься постановкой спектаклей – это возможность высказаться, донести до публики какие-то важные и значимые мысли или что-то еще? Да, действительно, у нас есть 2 хорошие работы, не такой, как все, по
Андерсону. Там замечательные работы у ребят. Одна из них блистательная работа Баранова Данила «Гусь». И вторая работа – это «Изумрудный город». Тоже у девочек были замечательные работы. Для чего нужна постановка? Если в театре это смысл спектакля, смысл работы театра, то смысл театральной постановки в студии, где работают дети, это некая итоговая работа. То есть подведение итогов у детей. Если, например, в первом спектакле у меня был такой актерский уровень, то, возможно, во второй постановке у меня будет уже вот такой актерский уровень. То есть постановка – это непосредственный срез знаний только по актерскому мастерству. В январе Нового года в студии «Синяя птица» начнет работу группа для взрослых. Что это такое? Расскажите, пожалуйста, взрослые будут тоже заняты в какой-то театральной постановке? Да, совершенно верно. С середины января начнет работать взрослая группа после новогодних каникул. Для чего и с какой целью мы открываем взрослую группу? Я считаю, что для взрослых просто необходимо заниматься актерским мастерством. Почему? Во-первых, это просто отдых от рабочей рутины, которая каждый день нас настигает. А во-вторых, это возможность попробовать себя совершенно в иной сфере. А именно побыть актером, побыть каким-то персонажем для себя несвойственным. И, конечно, поучаствовать в театральной постановке, о чем спрашивала Александра. Но какая театральная постановка – это секрет. Пусть это будет сюрпризом для наших взрослых новобранцев. Спасибо за внимание. А мы продолжаем новости студии театра и кино «Синяя птица». Сегодня многие дети пишут письма Деду Морозу, ждут Нового года. И, конечно, наша студия тоже полным ходом готовится к этому празднику. Дорогой Дедушка Мороз, я хочу, чтобы у моего телефона был бесконечный заряд, и он никогда не загорал. Спасибо. Саша Безруков. Здравствуй, Дедушка Мороз. Я хочу приставку. Хочу побывать у тебя в гостях. Павел Козловский. Друзья дорогие, здравствуйте! Новый год-то уж не за горами. Надо все подарки составить, поздравления написать. Времени не хватает на все. Вот что, друзья дорогие, девочки, мальчики, детвора, папы, бабушки и, конечно, дедушки. Приглашаю вас к себе в наш уютный маленький домик отпраздновать Новый год. Сядем, почаевничаем. Снегурка нам уж угощение сготовила. Такого не найти, не отведать нигде. Вот так вот. Порадуйте старика стихотворениями. Ну, а мы вас угощениями. Вокруг елки хороводы поводим. Поиграем, потанцуем, весело будет. Ну, а коли захотите со мной, со Снегуркой сфотографироваться, так, пожалуйста, портретик в тот же день готов будет. Вот скорехонько. Кто какому ремеслу обучен, тот поделку смастерит. А кто пока нет, так и обучим. Вот. Главное-то позабыл. Сказку попадете волшебную. Лесных героев повстречаете. Ну, пока. Жду вас на елочку.
Пашенька, твое письмо прочел. Вот тебе и приглашение от меня на елочку. Жду. Вы смотрели новости студии театра и кино «Синяя птица». Подробную информацию о нас вы можете узнать на сайте или ВКонтакте. До новых встреч!